праздник веселый, радостный, счастливый. Разойдемся и не будет никаких экзаменов. Все будет замечательно. Это, конечно, шутка. Я вас всех от души поздравляю. Желаю вам удачи. Желаю вам, чтобы на вашем пути попадались самые мелкие камушки, которые вы со своими знаниями со своей целеустремленностью свободно перейдете и преодолеете. Я желаю вам, чтобы эти маленькие камушки вы не отталкивали, а просто-напросто убирали их со своего пути. И действительно, наверное, сегодня в данный момент пришло время зачитать приказ. Приказ от муниципального бюджетного общеобразовательного учреждения средняя общеобразовательная школа номер 110 железнодорожного района города Барнаула от 20 мая 2015 года номер 89 о допуске выпускников 11 классов государственной итоговой аттестации в 2014-2015 учебном году. А затем здоровье, выносливость, целеустремленности и всего вам самого наилучшего. А теперь мы начинаем премию «Оскар». И первая наша номинация – «Властительница колец», директор. Мы просим Ирину Владимировну вернуться к нам. Сомнения сразу летают туда и понимают, что в школе – голова. Да, и что лица спрашивают наш школьный дом пустой, директор, женщина, учитель – все одно, На насыщение души мы держали. Спасибо вам. Позвольте пожелать. Можно... Оставить вам два ограничителя. Минимум и максимум. Минимум 99. Максимум 100. Чего? Четыре года пролетело очень быстро. И пришел выпускной вечер. Я очень рада и думаю, что вы очень довольны, что вам, вас в руки взял вот такой учитель, грамотный, душевный, очень сопереживающий. Это ваша учительница русского языка и ваша классная руководитель. выросли достойнейших людей. Мне радостно, что все ты там просили, что вы в рассвете. Наш первый звонок, начало начала, Он новую жизнь для нас назначал. Взрослую жизнь наш счастливый билет. Наталья примите. Я выучитель. когда ты сбегаешь с контролем, кто тебя поймает на последней ступеньке и нежный глазком извините, возьмет по белые ручки и посадит, посадит, посадит за парту. А когда ты будешь на школьное лицо подушать, кто тебе напомнит, что это чревато? Кто, наконец, позвонив вечером к тебе домой, споет колыбельную?

стоит урок физкультуры. Ну разве это не праздник? А создателем подобных сюрпризов являлись вы, наши завучи. Ее учебу... и мы думаем, что мы собрались А все завтра, когда бегают, Будет, потому что в этой школе работают замечательные педагоги за ваше воспитание. Рисую, мелом напишу I love you, два сценария одной судьбы, разный взгляд и цвет одной игры. Напишу о том, что ты ушла, но вернулась вскоре навсегда. Ты же рисовала на открытках двери для меня, что впредь закрыты. Не пиши. Я придумаю хэппи поверну все так, чтоб во сердце вновь были так Все ведь как в кино. Разреши лишь доснять его, не пиши дивенд. Я придумаю хэппи Ты же знаешь, все исправить можно. Зачеркнуть, переписать обложку Переснять все страны монологи И сюжета вычеркнуть так много Декорации сменить на осень О локациях никто не спросит Разреши мне сделать это тайно Чтоб все получилось, как случайно Не пиши я придумаю хебин, поверну все так, Что-то сердце мог бы так, Все ведь как в кино. Разреши лишь для снять его, не беши в окно. самое лучшее детство Я таскал абрикосы во дворе по соседству Дергал за косы отличницу Зойку И завтракал под пионерскую зорьку А по воскресеньям под в гостях у сказки Я шил в одномарливые повязки Я полил дымовухи и бросал их с балкона У меня на стене был плакат Сталлоне Меня не возили в Европу на лето Мне не покупали PlayStation 3 Зато, зато у меня было детство у меня было детство, у меня было детство, у меня было самое лучшее детство. Было сорок вкладышей турбо Мне рвали ниткой молочные зубы Когда я болел, мне ставили банки Подорожники мне заживляли ранки Я гордо ходил с дипломатом в школу Я хранил бутылку от пепси-колы Мой учитель труда был с другой планеты А мой двухкассетник жевал кассеты Я не играл в контрстрайк по сетке На казанчипе не ел таблетки Зато, зато у меня было детство у меня было детство У меня было детство У меня было самое лучшее детство У нас было детство, то что надо Пусть мы не носили Гуччи и Прада Что такое айфон, мы вообще не знали Мы волка и яйца годами играли Родители нам не дарили мобилы Мы с рюкзаками в походы ходили Мы спали в палатках, а не в бунгало И ели не мюсли, а картошку с салом мы носили варежки на резинке Мы видели Барби один раз на картинке Мы сбивали нунчаками Люстры в зале, когда умер Вертер Мы все рыдали Рабыня Изаура, комиссор Катани Спокойной ночи с тетей Таней Слон, попугаи, удав, мартышка Кефир в бутылках с зеленой крышкой Внутренние почты, АБВГД-ки один доллар, шестьдесят три копейки Пекарь, квадрат, резинки, салочки Котлеты в тесте, кукурузные палочки Вода с сиропом, шоколад, аленка Шампунь, кря-кря, пирамиды, варенки Кармен, технология, дюна На парад зенит, велосипед, десна У нас не было дачи на Кипре где-то Не было памперсов и интернета Зато, зато У нас было детство У нас было детство была детство, у нас была самая.